Всем привет! В этом видео такой интересный звук появился на Land Rover Discovery 4. Он у меня и раньше был, когда я купил. При закрывании вот этой, получается, при вентиляции замкнутого типа щелчки происходили, то есть при нажатии. Так, сейчас я нажму. Должно будет слышно быть. Так. Вот такие щелчки. Это вот при нажатии. Так. Проблема заключается в том, что фильтр. Я, получается, вот недавно и фильтр поменял, и фильтр. Вот он, который новый взял. Вот он. Получается, его не установил чуть-чуть не так. И получается, у него вот видно, как заслонка цепляет. Получается, сам фильтр, и происходит заклинивание, щелкает моторчик. То есть вот фильтр я вот так ставил. Вот он, потоком вниз. Сейчас я его вот вытащил, но уже я его поменял. Просто получается, если его не до конца ставить, ну если фильтр вытащить, щелчков не будет. Просто вот нажимаем. Все, заслонка закрылась, заслонка открылась. При установке фильтра щелчки. Но это его когда неправильно установишь. То есть когда одна часть залазит туда глубоко. То есть когда я его сам туда запихивал. Сейчас я его вот ставлю, чуть-чуть направляю, чуть-чуть, вот чуть-чуть, вот такая щелка осталась. И беру вот этой штукой, закрываю. У нее есть вот эти направляющие, они сами сколько нужно затолкают сам фильтр. Вот так, мы закрываем и пробуем. Нажимаем. Все, щелчков нету. Я когда был, купил машину, у меня вот эти щелчки были, потом исчезли. Вначале я хотел, получается, разбирать панель, то есть мне сказали в сервисе, известном в Москве, что нужно панель разбирать, и там стоимость чуть ли не в 30 с чем-то тысяч, под 40. А как оказалось, они якобы в сервоприводах проблема. Смотрели, диагностику делали. Как оказалось, эта проблема просто в том, что фильтр неправильно установили. Вот такие вот бывают казусы. То есть мог бы 35-40 штук отдать просто за то, что панель сняли, там поменяли сервоприводы. Все это оказывается вот банальной неправильной установки. Вот еще раз нажимаем. Банальной неправильной установки фильтра салонного. То есть у меня просто вот она повторилась, эта ситуация. Из-за этого решил видео заснять. Поначалу думал, опять это началось. Вытащил фильтр, поставил другой стороной. Ну и увидел, что заслонка, получается, разобрал вот эту часть. И увидел, что она цепляет щелчки где-то в том районе. Вытащил фильтр, вижу, то есть, что полосы именно от того, что заслонка цепляется за фильтр и не может закрыться полностью. Так что, может, кому-то это будет полезным, сэкономит это к 10, 20, а то и 30. Так, это дискарь мой. Ладно, кому видео вдруг окажется полезным, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока, удачи на дорогах.